Фумушика была очень большим селом. В нем было 540 дворов, 5% мельниц, 2 школы, училище. Церковь была, протекала гечка Фумушика. Здесь, на самом деле, смесь национальности очень большая. Мама болгарка, там, отец молдаванин, дети непонятно киевские, все понимают и молдавский, и болгарский, и русский, и украинский. Ну, такая очень интересная земля. Я говорю, что я 51% молдаванин. Папа — молдаванин, мама — украинка. Но поверьте, я в душе, там, где надо, я украинец на 200%. В 1946 году был основан танковый военный полигон. И при основании этого танкового военного полигона было выселено 5 сел — Кантимир, Зрум, Роша, Гофрумсталь и Формушика. Уроженец Формушики был мой дедушка. Вы можете ехать по степи в полигону, и видеть кучу разных снарядов. Это, вот это, как говорится, ради этого ну, были снесены из села. Спустя ровно 60 лет мы взяли эти земли в аренду и начали строить комплекс, и в дальнейшем там, музей под открытым небом Бессарабское село. Все началось 6.06.2006. Степь голая. Ничего нету, ни воды, ни света, ни кирпичиков, ничего. Построили изначально первую ферму, один гостевой домик для того, чтобы ночевать. И вот начали люди, гости приезжать, там отец говорит, приезжайте, приезжайте, приезжайте. В конечном итоге место получилось очень красивое. Никто не понимал, что построится все это. Никто это не проектировал. Проект был какой? Овцеводство. Есть мировая статистика, что овцеводство – самая убыточная отрасль в сельском хозяйстве. Минус 37% отложенных средств. Ну, знаете, как здесь уже дело принципа какое-то. Как-то жалко ребятами поднять руки. Когда мы начинали бизнес, овцеводство, тем более ну, как разведение овец каракульской породы, оно как-то имело свое экономическое обоснование. Мы берем наш каракуль, получаем, отдаем, ну, раньше называем, отдавали немцам, они выделывали шкурочки, отправляли, получали мы сертификат, отправляли в Италию. И в Одессе есть в салон меховых изделий, так и называется, Play И кто знал, что будет кризис 8-9 года? Второе, то, что, а кто думал о войне? 80% меховых изделий мира продается в России. Мы решили продавать нашу продукцию не просто как вот мясо, молочное изделие, как сырье, а решили построить сеть э, кафе и ресторанов, которые продают нашу, нашу продукцию. Вот мы решили как-то так найти вот эту дополнительную прибавочную стоимость. Больше диверсификация идет на музейный комплекс, на туристический. А если бы это было чисто овцеводство, мы бы сразу бы потухли. Ну, я, допустим, получаю удовлетворение о том, что у детей что-то получается, что они тоже заряжены на первое место. Ну, у нас же в бедной стране всегда хочется быть хоть в чем-то, быть очень. А как сделать, чтобы мы были в тени рекордов Гиннеса первые? Самые первые по посещаемости – это статуя свободы на острове Элис. Это лежачий Будда, в Малайзии. Но на Украине нет ни одного памятника, который входит в книгу рекордов Гиннеса. Значит, надо в одной локации построить два памятника. Прошу сразу, а кто будет или что будет? Самый большой памятник собаки. Но мы сделаем его Мы считали 6,8 или 7,8 метра пропорционально чебану. Возьмем нашу дворнягу, поедем в соседнее село с фотографируем и сделаем ее с такими ушами какой-то. Этих денег хватит ну, там, на 500 метров дороги и все километры дороги. А это ничего, надо 18 километров дороги сделать. Так лучше э, сделать объект, которому дорогу должны подвести. Для того, чтобы саккумулировать в самом начале это было, когда не было вот этого, никто не думал о том, что их нужно убирать. Раньше этого не было. Мы просто платили деньги, там метр памятника, там, там условно 700 гривен. И так вот свозили, скупали. И как бы музей светской эпохи появился. А сейчас уже это, с этим как легче, потому что все свозят сами. Или просят, чтобы мы забрали. В Литве есть музей таких памятников, памятников соцреализма. И там, я увидел, люди приходят, это есть туристическая достопримечательность. Это не говорит, что я какой-то коммунист. Ну, вы же понимаете, если 12 человек Поларьевых выселили из Фрумушики, и вернулась одна девочка. Из-за этого моя фамилия Паларие. А э, бабушка, чтобы спастись, поменяла фамилию Палариев, пристроилась, спряталась, там перекрасилась, и они спаслись. Молдавское подвое, оно построено полностью по эскизам э, того дома, в котором жил дедушка, и из которого его вы выселили. Я говорю, папа, нарисуй подворье, в котором ты родился. Он нарисовал. Пришли сюда, он заплакал, я заплакал. И вот так это подворье родилось.